праздником всех! С праздником! Ура, ура, ура! Сегодня ночью все спокойно на границе. Всех погранцов, тех, кто служили, кто служит, всех с нашим праздником. Никого не слушайте, живите своей жизнью. Государство в опасности, и его нужно сейчас спасать и защищать. Только мы, походу, это сможем сделать. Но я надеюсь, другие рода войск, там есть офицеры, которые знают, что делать. И не только они. Всех еще раз праздником, всем удачи, здоровья, берегите себя. Настоящий погранец всегда на страже, не пьет и не курит. Всем удачи. Давно привыкли наши руки к автоматам, давно умеем мы без промаха стрелять. По нам скучают дома милые девчата, и письма нежные нам шлют отец и мать. А на плечах у нас зеленые погоны, и мы с тобой, дружок, опять идем в наряд у пограничников. Особые законы. Ребята, поздравляем всем с Днем пограничника. Желаем счастья, здоровья, благополучия. Будьте здоровы! Ура! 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 Пару слов. Уважаемые братья пограничники, независимо от того, какое у нас сейчас положение в стране, поздравляю всех с нашим великим праздником. Традиции не убьешь ни вирусом, ни войной. Поэтому будьте все здоровы и счастливы. Поздравляем всех пограничников с праздником. Здоровья, счастья, успехов. Ура! Ура! И здоровья! И здоровья самое главное. Всем здоровья! Праздничка всех, ребят! Мирного неба над головой! Чувствуйте, пограничный материал, сфотографируемся. Пару слов. Поздравляю всех, кто семьи, друзей, знакомых, всех, кто служил, кто собирается служить, кто сейчас служит, самое основное, кто в сапогах. Мирного неба, здоровья, всего самого лучшего. Честь имею. Спасибо, дорогой. Не двигаемся, ё-моё, я как... Ай, красавцы. Да походу нормально. Да. Замечательно. Саня, теперь стоя. Еще. Саня, друзья пограничники, поздравляю со 102-й годовщиной. Желаю всем здоровья, несмотря ни на какие невзгоды, ни на какие запреты. Были, есть, будем. Будем собираться всегда, пока ноги ходят. Будем. Есть и всегда будем. Вот, на охране были, есть, граница. Граница на замке. Да. Пару слов. Поздравляю всех пограничников с не юбилеем, но все-таки годовщиной создания погранвойск. Желаю здоровья, счастья в семье, благополучия, удачи, исполнения желаний. Давайте встречаться чаще. И чтоб 27-го обязательно все приходили. И 27-го давайте на боевое развертывание все-таки приходите, пацаны. Военкомат, надо все сказать. Да, республиканский военкомат. У погранзнака. И в тот же миг сигнал в ружье поднимет нас. А на плечах у нас зеленые погоны. И мы с тобой, дружок, опять идем в наряд. У пограничников особые законы. Нельзя нам спать, когда другие люди спят. А на плечах!